Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Наталья, это мой муж Альбеш. Сегодня в Турции первое воскресенье, когда можно выходить на улицу. Мы решили не упустить эту возможность и отправились в путешествие. Сегодня вместе с вами мы побываем в национальном парке. Этот парк находится возле озера Абант. Это район Болу, 300 километров от Стамбула. Дорога от Стамбула до национального парка Абант довольно комфортная. С остановками мы доедем до Абанта примерно за 3 часа. Как я рассказывала в одном из моих видео о плюсах жизни в Турции. Турция — это не только море, это замечательная природа. Вот сегодня я хочу с вами немножко поделиться местными красотами. Мы погуляем на берегу озера, походим в лесу. Обещают дождь, но если нам повезет, то мы еще покатаемся на велосипедах. Планы у нас просто наполеоновские. Ну что, поехали? Переменная стамбульская погода. Только что было лето, и вот уже осень. Скоро лодка нам понадобится прямо здесь. Резко вдруг полило. Сказала я, мы едем по бесплатной дороге, и как я ошиблась, дорога оказалась не бесплатной. Вот такие посты проезжаем. Здесь автоматически считывается. Сколько? Не видно сколько, сюрприз. Прилетит нам на кредитную карту потом. Итак, мы приехали в парк. Вход платный. Вот для пешеходов это 8 лир. А нам за машину нужно заплатить 24 лиры. Мы приехали в наш отель. Мы остановимся в отеле, который называется International Taksim Abant Hotel. Abant Palace. Во время регистрации нужно заполнить форму, где мы указываем состояние нашего здоровья и ХЭС-коды. Вот такой красивый у нас вид из окна, прямо на озеро. Такая вот у нас комната. Отель не очень новый, но отреставрированный. Все очень даже миленько. Ванная комната, довольно-таки маленькая. Национальный парк Абант находится под охраной государства. Здесь запрещено всякое строительство и вмешательство человека. Вот за исключением нескольких отелей здесь больше ничего нет. Именно благодаря этому удалось сохранить первозданную красоту и природу этого места. Главная достопримечательность парка – это озеро Абант. Озеро Абант, вот оно за моей спиной, находится в национальном парке Абант. Это оползневое озеро, образовалось в результате оползня. Питается оно благодаря подземным рекам. Самая большая глубина в этом озере примерно 20 метров. Мы находимся на высоте примерно 1300 метров над уровнем моря. Это сказывается на местной погоде. Когда мы собирались в эту поездку, я не могла поверить, что здесь может быть холодно. Прогноз погоды показывал где-то 26-25 градусов днем максимум и 11-12 градусов ночью. Я не могла поверить, потому что в Стамбуле в это время стояла жара 35 градусов. На дворе 4 июля. Погода стоит 12 градусов и такой туманище. В Стамбуле такая погода обычно зимой. Я не могла поверить, что на расстоянии достаточно близком от Стамбула, это всего каких-то 300 километров, может быть до такой степени холодно. Поэтому не взяла с собой нормальные зимние, осенние или вещи, только шорты и легкое платьице. Если вы соберетесь ехать в Абант, пожалуйста, не делайте мою ошибку, не повторяйте мою ошибку и обязательно берите с собой кроссовки, штаны обязательно длинные
и какую-нибудь теплую куртку, которую вы носите зимой или осенью, потому что здесь реально холодно. Вчера из-за дождя нам не удалось арендовать велосипеды, как мы планировали. Вот сегодня погода вроде более-менее распогодилась, утром шел дождь, сейчас вот вроде как вышло солнышко и стало теплее, поэтому мы пока опять что-то не поменялось, сейчас пойдем, возьмем в аренду велосипеды и хотим сделать такой тур вокруг этого озера на велосипеде. Кроме того, здесь можно покататься на лошадях, как арендовать отдельную лошадь, так и целую повозку. В отеле, в котором мы остановились, это Абант Палас, есть закрытый бассейн, где можно поплавать. Также там есть сауны, массаж. Но на массаж и в сауну можно попасть только по предварительной резервации. Мы этого не учли, поэтому нам не удалось на этот раз побаловать себя массажем. В следующий раз мы обязательно это учтем. Если вы устали от душного, жаркого, людного города, но у вас нет много времени на то, чтобы куда-нибудь ездить подальше от города, это прекрасная альтернатива. Всего в каких-то 3 часах езды от Стамбула мы попадаем в абсолютно другую обстановку. Здесь отличается как климат, так и вообще абсолютно обстановка совсем другая. Такое впечатление, что мы не в Турции, а где-нибудь в швейцарских Альпах или, может быть, в Австрии где-то. Меня не покидает это ощущение. Место в гостинице лучше забронировать заранее. Мы пытались забронировать гостиницу за несколько дней до поездки, пытались связаться напрямую. Вначале пытались связаться напрямую непосредственно с гостиницей, но нам сказали, что свободных мест на эти выходные, к сожалению, нет. Поэтому мы воспользовались услугами турагентства и забронировали свой номер через турагентство. Стоимость проживания для 2 человек в стандартном двухместном номере с видом на озеро с 2-разовым питанием, завтрак и ужин в этом отеле составила 1100 лир. До Абанта можно добраться как на своей машине, так и с туром на автобусе. Вот на таком. Цены по турам я сейчас посмотрю в интернете и вам все расскажу. Цены на туры в Абант варьируются в зависимости от маршрута и количества дней. Начальная цена 130 лир с человека. Если не пойдет дождь, мы хотим арендовать велосипед и покататься вокруг озера. Но здесь ничего нельзя сказать конкретно по погоде. За один день здесь можно прожить все 4 сезона. И все меняется с каждой минутой. Поэтому пока не поздно, мы побежали за велосипедами. Вот здесь можно взять в аренду велосипед. Или здесь же можно взять в аренду такую вот бричку с лошадками, файтон называется, и покататься вокруг озера. Час аренды такого велосипеда будет стоить 24 лиры. Здесь у нас зона для мангалов. Сегодня воскресенье, народу предостаточно. Вот на берегу можно тоже помангалить.